Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Два человека задают почти один и тот же вопрос Христу, но только немножко в разных модусах, в разных направлениях этого движения. Один просится последовать за ним, и это книжник, который обращается к учителю в надежде, что он сможет у него научиться, ибо он книжник, человек книги, человек слова, и он слышит это слово от этого учителя. И надеется, что он сможет что-то узнать, что-то записать. Иисус не отказывает ему, как мы слышим. Он говорит ему простые слова, что у лисиц есть норы, у птиц гнезда, у всех в этом мире есть какое-то укромное место, куда он может прийти, как к себе домой, пусть это даже какой-нибудь маленький уголочек, но то место, где он чувствует себя у себя. А Христос, с одной стороны, весь мир его дом, а с другой стороны, он в этом мире не имеет никакого угла, не имеет своей норы, не имеет своего укромного места, как он говорит, где голову можно было бы преклонить. И поэтому он предупреждает этого человека, что следование за ним – это вечное странствие. Это весь мир, который тебе, с одной стороны, открывается, как он однажды своим ученикам сказал, когда они ему тоже в этом же ключе высказали мысль, что вот они все оставили, и что же будет с ними. А он говорит, что тысячи домов, тысячи друзей откроются вам, и вы здесь будете жить совершенно иным образом. Эти мысли соседствуют рядом, эти утверждения дополняют друг друга. Ибо, с одной стороны, действительно, Христу негде преклонить в этом мире голову. Он живет как нищий, как и проповедует, говоря: блаженны нищие духом, ибо их есть Царство Небесное. Он живет как тот, который ничего не имеет. Он сам первый исполняет те слова, которые обращает к тем, кто готов услышать их. А с другой стороны, один из учеников обращается к нему с просьбой дать ему возможность прежде похоронить своих родителей, не знаю, только ли отца, вообще кого-то из близких. То есть устроить, как бы завершить эту жизнь в этом мире, закрыть все необходимые, так сказать, детали, чтобы полностью от него отречься уже от этого мира и последовать за Христом. А Христос отвечает ему, опять же, парадоксально, и порой это вызывает возмущение, говорит: позволь мертвым хоронить своих мертвецов, а ты следуй за мною. Значит, он не хочет таким образом сказать, что все в этом мире мертвецы. Он хочет сказать иное, что если ты не следуешь за мной, ты мертв. Ты – это каждый из нас. И в этих двух ситуациях, двух разговорах предстаем все мы с вами. Мы, которые вечно задаемся вопросами: а нельзя ли устроиться поудобнее где-нибудь вот здесь, в церкви, где-нибудь в укромном, теплом месте, изучать книги, богословствовать, может быть, вести прекраснодушные разговоры друг с другом и утешаться друг другом. Христос говорит: это не моя судьба, это судьба мира сего. А с другой стороны, мы пытаемся немножечко отойти от Него и устроить, опять же, какие-то свои дела, думая, что настанет то время, когда все мы сможем разгрести и наконец-то последовать за Ним.
А Христос говорит, если ты не начнешь этого сейчас, то ты не начнешь этого никогда. Потому что ты по-прежнему будешь мертв. Ты будешь мертв вместе с этим миром. И вот смерть и жизнь присутствуют всегда в одном месте, здесь и сейчас. Обрати внимание, вспомним, что не так много мест в Евангелии, где говорится о похоронах, о смерти. Но каждый раз, когда мы вспоминаем такое место, там есть и воскрешение. Дочь Иаира, сын наинской вдовы, Лазарь. Великолепные знамения, знаки, которые дает Христос своим ученикам, тем, кто взирает на Него не просто как на учителя, не просто как на того, кто говорит словесные истины, а который дарует жизнь в самом ее истинном смысле. Жизнь, которая преодолевает смерть, которая выше смерти, потому что эта жизнь имеет своим источником того, кто есть жизнь с большой буквы, самого Бога. И Господь призывает каждого из нас войти в эту жизнь и жить ею, жить уже здесь и сейчас, здесь, в этом мире, который подвержен тлену, в котором все умирает, и нет ничего, что не умерло бы в этом мире. Но этот мир тоже сотворен Богом, и в нем, в этом мире, пребывает Господь, потому что Он вошел в него и принес это воскресение. Аминь.